Всем большой привет, меня зовут Евгения, и вы на канале о вышивке. На этой неделе мы с вами завершаем, точнее сказать, я завершаю работу над вот таким вот процессом, который называется «У камина» от торговой марки Благовест. Вот артикул этой схемки. Схемка большая, наверное, приблизительно А2 формата, возможно, немного меньше. Напечатана на габардине, проклеена флизелином, имеет термообрезку по краю, и схемка рассчитана на 41 цвет бисера. Артикулы бисера указаны, даны граммы количества. Бисер дается с большим запасом, поэтому пока что всех цветов мне хватает. В принципе, работы осталось не так уж много. У меня зашита вот эта вся часть, собачка, подстилочка, пол. То есть мне осталось вышить только котят. Специально оставила их на самый конец завершения работы, скажем так. Самое вкусненькое, скажем так, опять, да. На самое вкусненькое, в общем, основная часть работы мне нравится, как получается. И теперь интересно, как получатся сами котята. Все ссылочки на предыдущие отшивы этой работы будут в описании, поэтому там, возможно, более подробнее все это рассказывается. Схемка, конечно, красивая, но сложная, имеет свои приключения, поэтому более детальнее вы сможете ознакомиться с этим всем в предыдущих видео. Проблема заключается в читаемости схемы, очень похожие значки. Но разобраться, в принципе, можно. И проблема также в том, что напечатанный рисунок, цвета отличаются от того цвета бисера, который мы пришиваем в итоге. Вот, например, здесь у меня остались такие незашитые участочки. Это вот таким вот цветом была нарисована подстилочка, на которой лежит собака и играются котята. И как вы можете видеть, она была желтая, а в итоге получается такая бело-серая. Ну, да, наверное, больше для новичков расскажу, что вышиваю я все практически по ключу. Единственное, что у меня была небольшая замена вот в этой кирпичной стене. Но здесь скорее проблема не подбора бисера, а проблема того, что зачастую бисер от партии к партии отличается. И, возможно, мы уже так с девочками в комментариях пришли к такому выводу, что, скорее всего, что мне попалась немного другая партия. Ну, бисер сливался. Я немножко сделала замену. Сейчас меня все устраивает. В общем, получается очень-очень красиво. Зашивка здесь практически полная. Зашивается все, кроме вот этого окошка камина. Бисер очень красиво ложится, ничего не просвещается. Интересные такие подборки. Здесь большое количество используется и люксовых оттенков, матовых оттенков, соединяется с прозрачным стеклом. И, в общем, эффект такой, ну, интересный. Мне очень-очень нравится. Особенно нравятся, наверное, не первый раз уже это говорю, вот эти вот зеленые листья. Насколько они яркие, сочные, такие прям... вот такое ощущение, вот так и хочется прям потрогать. И кажется, что ветерком сейчас подует и заколышет эти листья. Ну, в общем, такие живые, насыщенные. Ну, очень нравятся. Ох, работа, конечно, уже такая тяжеленькая. И, как я уже сказала, осталось мне зашить вот этих вот котят. Получатся они не такие, как на рисуночке сейчас, так как бисер выглядит. Вот эти два рядочка.
это бисер, который будет использоваться в самих котятах. Вот так вот положим. И в основном это будут вот эти оттенки. То есть вот эти все идут на хвостике, ушках, там, лапках, темные места, а вот эти все в основном идут на самом животном. Спинка, ножки, лапки, сама голова. То есть котята будут совершенно другого цвета. Здесь такой используется 28 номер, 83-112, кажется. Да, 83-112. Перепроверила себя. Это такой люксовый оттенок. Ну, не знаю, мне он как-то больше с зеленцой. И мне прямо интересно, как он поведет себя на самих котятах в сочетании со светлыми оттеночками. Ну вот, я думаю, что через секундочку мы с вами это и увидим. Я бегу вышивать, так как очень хочу финиш на этой неделе. Ну а что из этого увидит, вы увидите уже через секунду. Ну что ж, у меня сегодня понедельник. Отшился у меня за воскресенье и понедельник вот такой вот кусочек. Да, пошла я что-то наизнанку, не с той стороны, но уже как есть. Вот так выглядит клубочек. Да, какой-то такой пока. Что-то мне не очень нравится, хотя я так надеюсь, что будут видны вот эти, ну, как будто ниточки намотанные. Да, здесь вот, если по рисунку смотреть, ну, вот таким вот ярким пятнышком будет на всей работе этот клубочек. И вот так получается киса. На самом деле, когда смотрела в органайзере на бисер, совершенно мне непонятно было, откуда вот этот светлый, да, как-то он у меня вообще не стыковывался. Вот этот зеленоватый, да, вот он сейчас и на камеру таким зеленоватым выглядит, но в целом рядом с коричневыми он как хамелеончик играется. Это люксовая серия 83-112. И также светлым пятном вырывался вот этот 10-050 матовый. Но здесь его, правда, пока немного. Вот здесь и вот здесь прошито. Но вот так в целом смотришь в абсолютно. Все гармонично, логично смотрится. Очень много люксовых номеров используется в самом этом котенке. Да, вот эти светло-голубые на глазках, это люксовый оттенок. 83 вот этот зеленоватый. Также здесь 49-010, да, такой тоже оттеночек. Не часто используется в вышивке. По крайней мере, я его долго искала по магазинам, и он был, по-моему, только второй сорт. Он такой, как коричневый, с металлическим таким бронзовым или медным прокрасом, не знаю. Ой, да, еще здесь вот этот люксовый, как же этот номер 4609, нет, 46095, это в вазочке использовался, 49095. Вот он здесь возле носика тоже такой интересный, вроде как и металл, да, что он может делать на шерсти животных. Ну вот сейчас смотришь, вроде ничего. И смущают меня вот эти, конечно, голубые бисеринки на носике. Почему носик голубой? Ну вот как-то не знаю. Ну, в общем-то, шить мне здесь еще и шить. Но я надеюсь, что все-таки за неделю я справлюсь с этим делом. Ну, в общем-то, как-то так пока. Ну что ж, у меня сегодня воскресенье, и я не справилась с задачей. Не дошила я кусочек собачки, точнее котиков. Ну вот, как-то так. Такая неделя сумбурная получилась, что было совсем не до вышивки. Вот пытаюсь вам в кадр, чтобы хотя бы большая часть попала.
большая такая работа, уже довольно-таки тяжеленькая. Ну да, я думаю, тут видно вот этот кусочек с котятами у меня как раз и не зашился. Зато зашились довольно-таки яркий клубочек. Вот так немножко поближе, я думаю, будет лучше. Цвета, в принципе, передаются практически один в один с наглядным. В общем, вот такой вот результат у меня за неделю. Не слишком много, но я же говорю, неделя такая получилась совсем не вышивальная. Не могу сказать, что это связано с тем, что я не хотела вышивать. Просто были другие дела, которые нужно было делать, которые нельзя было отложить. Ну, в общем-то, возможно, тут сыграл еще и тот фактор, что, да, вот основная часть вышилась, все цвета уже в работе, вышился вот этот яркий шарик, вышилась мордочка котенка, шерсть, то есть уже было понятно, как все выглядит, как получается. И дальше уже продолжение, ну, было уже не так интересно, то есть, да, как бы азарт вышивки пропал. Хотя, я думаю, у многих, да и у меня тоже такое постоянно, что вот когда дело близится к финишу, то хочется быстрее-быстрее увидеть прям полностью финал, то есть вышивка из рук не уходит, а здесь как-то, наверное, что-то пошло не так. Надо было начинать с вот этой части вышивать, продвигаться сюда, было бы больше интересно еще шарик увидеть, мордочку котика, а я почему-то пошла в обратную сторону. Ну вот именно с этим процессом почему-то получилось так. Пропал какой-то азарт, но оставлять на таком этапе, конечно же, не буду. Уже на следующей неделе буду все-таки завершать. Я думаю, что здесь не так уж и много осталось, поэтому, ну, еще пару денечков повышиваю. Думаю, что уже через секунду вы увидите готовый результат. Постараюсь, если погода позволит, выгулять эту собачку на улице. Да, девочки, остатков бисера очень много. Немножко вам вот так в коробочке у меня все лежит. И вот, смотрите, сколько. Такие огромные остатки. Да, вот большой пакетик. То есть бисер дается весь с большущим запасом. То есть здесь, ну, прилично так, очень много. То есть всего бисера мне хватило. Огромные остатки. Ну, с одной стороны, да, это хорошо. Этот бисер пойдет в другие процессы. Но с другой стороны, сейчас со стоимостью бисера, ну, не хочется переплачивать, да, такие огромные деньги на такие остатки. Но в любом случае пойдет в дело. Плюс еще здесь много люксовых оттенков. Куда-то да пойдет. Вот, посмотрите, сколько всего. Да. В общем, бисера всего хватит с головой. Плюс хотела вам показать, у меня очень сильно закошлатилась изнанка. То есть не фетр, а флизелин. Смотрите, прям комьями пошел. Я не знаю, с чем это связано. Либо с тем, что оно давно полежало, либо я что-то замусолила его. Ну, в общем, изнанка такая себе. Хотя вот тут, где только недавно вышивалась, тут еще более-менее. А где вот тут уже дальше, тут, конечно, беда-бедося. В общем, думаю, что через секундочку уже увидите готовый результат. Ну, а я буду думать, что мне делать дальше. Ну вот и все, девочки. Вот и закончилось
Моя история с няней у камина. Мы на улице. Правда, уже вечер, солнышко уже садится. Здесь вокруг мой малыш, собаки. Поэтому, если что, ну, вот так эта красота, по крайней мере, выглядит. Вот они, мои котики. Беги, беги, мама, беги. Классная такая собачка получилась. Ну вот как-то так. Да, конечно, поснимать мне сегодня не дадут, очевидно. Как не собака, так ребенок. Ой. Ну, посмотрим. Может, я еще завтра утром при солнышке поснимаю. Ну вот и все, девочки. Я завершила задание рулетки. У меня есть финиш. Финиш моей собачки от Благовеста. И так как заняла она у меня очень-очень много времени, да, закончила вышивать в середине недели, но не хочется тратить время, ждать до воскресенья, чтобы крутить рулетку. И я подумала, что у меня на рулетке осталось 3 процесса, которые вообще не выпадали, и я их очень давно не вышивала. Поэтому решила, что последние 3 недели ноября я проведу именно с этими процессами. То есть это дракон бисерный от торговой марки Миледи, это книжная полка, китайский наборчик и сказки на ночь. Вышивка по электронной схеме, самоподбором. И так как бисером я уже вышивала только что, довольно-таки долго, я решила, что раз ниточных наборов 2, то начну с ниточного. Повышиваю сначала ниточный набор, на следующей неделе повышиваю бисером дракона от Миледи, и уже в конце будет опять ниточный наборчик. Ну и начать я решила с вот этого набора, да, это набор, купленный на Алиэкспресс, китайский. Вот так вот он у меня, в принципе-то, и хранится. Вышиваю все по набору. Вот так выглядит превьюшка. Да, довольно-таки знаменитые картинки по разработка по картине Марии Стюарт, кажется, если я правильно все говорю. Конечно же, получается все не так, как на превью. Превью это просто картинка, а разработка довольно-таки простенькая. Давайте по характеристикам. В набор входит канва 14 каунта, иголка, нитки, ну, DMC, это, конечно, громко сказано, инструкция по вышивке. Размер в крестиках 242 на 187 крестиков. Размер готовой работы 50 на 40. Количество цветов в наборе 50. Вот, в принципе, и все. Наборчик хороший, качественный. Мне нравится вышивать и такие наборчики. Вот что у нас. Вот такие вот. За что эта схемка постоянно в кадр. Вот такие, ох, яркие, красивые ниточки на 2 органайзерах. Длинная нарезка, хорошие ниточки. Я же говорю, я что-то не уверена, что это СХС-ки. Возможно, это какие-то, хотя, может быть, не все еще ниточки у меня вступили в работу. В общем, классные ниточки. Яркие, красивые. Да, вот что-то они у вас как-то так припыленно показываются. На самом деле, ну, прям огонь горит, вот эти оранжевые цвета, поэтому класс. Дальше что у нас идет? Цветная такая глянцевая схемка. Она идет с 2 сторон. Вот такими вот образом. И дан вот такой вот ключик. Опять же, вот здесь есть артикул, возможно, кому-то нужен. На 50 цветов, то есть значки все понятные, цветосимвольные. Вышиваю по бумажной схеме. И сейчас у меня в работе первые 2 листа. Давайте в конце концов покажу вам, что у меня есть
на конве. Вот так вот это выглядит на конве у меня. Я уже натянула работу на станочек. Да, вышиваю на станочке. Вот так рядышком поставлю, положу превью. Да, ну вы видите, да, тут, конечно, прям таких зашитых участков особо нету. Все такое, ну вот как получается небо, книжечки, да, мне в принципе нравится. Ну вот застопорилась, наверное, остановилась, потому что здесь вот такой вот красивый эльф на качельке катается, да, очень такой замечательный, красивый. Ну, а на самой конве сейчас попробую вам тоже так приблизить. Вот, не пойми что. Наверное, вот это больше всего так подрастроило, и процесс так надолго отложился. Ну, в связи с тем, что, конечно же, чего можно было ожидать от такой прям детализированной картинки и такого маленького размера, да, 50 на 40, то есть для такой картинки это, конечно же, ничто. Тут очень много таких мелких элементов, поэтому, ну, в принципе, я думаю, когда работа вышьется, кроме того, на Алиэкспресс стали уже, ну, разработчики или, в общем, фирма, которая продает эти наборы, стали уже указывать превью уже, как это будет выглядеть на ткани. В принципе, оно выглядит неплохо со стороны. Конечно, да, не такая детальная проработка, как у Хаеда, но все-таки забрасывать или откладывать, не вышивать этот набор мне тоже не хочется. И я вот тут себе так сидела, думала над этим всем, и мне так, ну, я вот рассматривала картинку, да, саму. Вот здесь есть на книжках что-то типа паутинки, вот тут в уголочке, вот этот эльфик на качельках. Я тут себе вот подумала, а что если взять, ну давай же, и сделать такой малюсенький, такой квадратичный, или как он называется, вот этот бэкстич. И попробовать вот то, что на ткани, так тоненько в одну ниточку обвести, как-то, ну, придать какие-то очертания вот этим всем мелким деталям. Ну, по крайней мере, где у меня получится. Я же не такой прям специалист в этом. Ну, чтобы хоть как-то эту картинку усовершенствовать, что ли. Ну, в общем, думала, возможно, у меня что-то получится, как вы думаете? Хотя оно тут такое все мелкое, что... Ну, посмотрим. В общем, пока что я планирую заполнять вот эти все пробелы. Да, вышиваю я это первые 2 листа схемы. Как бы их сейчас отыскать. Малась я на 2 листа схемы. Причем вышиваю их, ну, нет, полностью даже. Вот так это выглядит. То есть на этой схеме я не черкаю, потому что не вижу смысла, в принципе. Ну, в общем, разрезал. Да, это был один цельный лист. Я его разрезала для своего удобства, так как он двухсторонний. Боюсь, что где-то затрется, перетрется. И вот таким вот образом, в общем, буду работать над заполнением вот этих всех промежутков. Ну, а что у меня из этого получится и как пойдет, будем смотреть уже дальше. Ну и насчет бэка, я думаю, тоже. Ну, в общем-то, вот такие планы у меня до конца недели. Что из этого получится, вы увидите уже через секунду. Ну вот, девочки, у меня снова воскресенье. Вы уже увидели мой финиш собачки. И сейчас покажу немножко продвижения по вот этой работе. Да, выпало этой работе совсем немножко. Как-то маленькие такие продвижения. В основном заполняю пустоты. В основном это были оранжевые оттенки. Ну, я думаю, что вы не успели забыть, как работа выглядела до сегодняшнего дня. Поэтому прошу прощения заранее также за свой голос. Мы всей семьей дружно простыли, заболели. Поэтому немножко есть
заложенность, не буду мучить ни себя, ни вас своим голосом, поэтому по-быстренькому так расскажу. Да, вот здесь позаполнялось, но в основном это такие яркие оранжевые оттенки, вот этим всем вышивалось. Не слишком много, так как, сами понимаете, когда болеешь, когда температура, то тем более по бумажной схеме особо сконцентрироваться на чем-то не получается. Поэтому вышивалось не слишком много, но ну и в связи с тем еще, что и собака финишировала, да, заняло это несколько дней и забрало время у этой работы. Поэтому я решила, что на следующей неделе я еще немножко эту работу продвину, повышиваю. Ну и где-то к серединке недели возьму следующую свою работу. Все по плану. Поэтому с этой работой мы не прощаемся. Я думаю, что продвижение покажу вам опять же в конце следующей недели по этой работе. Ну и сейчас быстренько покажу, что я возьму следующее. Я, наверное, уже повторюсь, потому что, да, видео получилось таким... Видео-то не сильно длинное, но по вот времени съемок, конечно, затянулось на очень длительное время, но тут уж как получается. И я уже говорила, да, что хочу до конца осени, до конца ноября повышивать все эти работы, которые в рулетке мне еще не выпадали. И вот очередная работа, да, вот были бисер, собачка закончилась, потом были ниточный процесс, книжная полка, и вот сейчас опять будем чередовать бисер. Это будет вот такая вот заготовка от торговой марки Миледи, которая называется, ой, зацепила, простите, «Могущественный Цинлун». И вот ее артикул. Это большущая такая, да, заготовка. Здесь не просто бисер, здесь используются различные декоративные элементы. Часть у меня уже такая значительная вышита, но еще до финиша очень-очень далеко. В основном здесь работа вообще очень потрясающая, классная. Получается фантастически красиво, да, все такое блестящее, много всяких декоративных элементов. Здесь бусины, камешки, пайетки, плюс я еще от себя тяну, тут клею различные стразовые цепочки, в общем, бусинки. Ну, я думаю, что кому интересно, конечно, оставлю ссылочку под описанием на начало этой работы, где более подробно об этом всем говорю. Ну, а на следующей неделе я, ну, в первую очередь для меня это, конечно, пайетки. Надо позашивать пайетки. Ну, вот я же говорю, что времени особо много не будет, поэтому, скорее всего, что я не буду брать большой какой-то кусок. Вот у меня здесь как раз вот эта лапка не зашита, да, вот эти лапки. И, скорее всего, что я пойду вышивать их. Ну, а более подробно об этой работе мы поговорим с вами уже на следующей неделе. Поэтому, если вам интересно, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы ничего не пропустить.